Привет, ребята! Сегодня мы будем играть в Верите. И погнали играть в Верите наш. Какое прекрасное утро. Кто там? Найдите что-нибудь поесть. О, яма. Найдите ванной. Спасибо. Там видите? А ну кто там? Ой, ребята, это Верите. Да мы уже все знаем, кто ты. Да мы уже знаем, кто ты. Верите, что ты тут на меня умебился? Погнали. Я сейчас в окно выпрыгну. А можно выпрыгнуть в окно, пожалуйста? Да ну что вы выпрыгнуть в окно? В окно никто никогда не дает. Тачка. Интересно, какая модель BMW? ВАЗ-2107. Ладно. Так, ребят, пойдемте на рынок. Качок. А вот вы. Возьмите пончик. Этот чувак точно не бьет пончики. Вот это я знаю. Сплатите, продавцы. Personal helper friend. Ask me anything. I know everything. If you have any questions, I will answer them. Так, ты уже эту фразу повторил 2 раза. Видите, ты какой-то странный.
Где этот Вейти? Кто он постоянно катится? Красть фрукты хочешь? Да вот если возьмите фрукт. Да ну что он меня пихает? Я не могу сесть в машину. Где я? Я ни черта не вижу. А где спальня? Спасибо за стрелочки. Хотя бы. Какой-то ты... Это было самое... О, ребят. Ребят, это очень страшно. Ничего не вижу. Я сейчас на максимум якость выкручу. Потому что ну ничего не вижу. Ребят. Видите, ты какой-то странный. Это будет очень страшная игра. Итак, ребята, если вы не поняли сюжет, то это игра про Вейти. Так, ребят. Something is coming in 3 days. Это, конечно... Ну, ты, конечно, подозрительный сегодня. Ты вообще самый подозрительный. Видите, у тебя точно все хорошо с башкой? Я знаю, что, по-моему, надо делать. Есть закон. Вообще ни на что не хватает. Так где мне бобуксов заработать? Камера может быть. Камера пока что нет. На рынок пойду.
кетчуп? Почему тут кетчуп? Куда ведет этот кетчуп? Никуда. В стену. На работу. А ящики-то много дают. Ну, короче, ребят, не будем зацикливаться на этом. Я сейчас остановлю видео и уже вернемся со склейкой. Итак, ребята, я немного поработал. Я иду домой. У меня уже 29 робоксов каких-то. Уже подсказок нет, что странно. Ну окей, ляжем спать, например, или комп включим. Ну, пока что ничего не надо. Спать. То есть мне, кроме бесполезного фонарика, ни на что не хватает. Ребята, я снова остановлю видео, потому что ролик очень длинный. И я буду сейчас исследовать все. Я работу там пропущу и уже на третью ночь все покажу. Так, ребята, срочное включение. Где я? У меня 3 вопроса. Где я и еще раз где я? Надеюсь, это страшный сон. Что ты тут делаешь, братан? Ребята, мне реально страшно. Я ничего не вижу. Это был страшный сон, я надеюсь. Что слушай полиция? Долбоёбейте снова тут. Реально, это же долбоёбейте. Я даже только... Это очень странная игра. Почему все темнеет? Почему какой-то звук? Ладно, на работу, ребят. На этом зацикливаться не буду. Останавливаем видео. Так, ребята, я очень много поработал. Аж 125 робоксов заработал, короче. Я уже побегу домой. Просто побегу. PM606. Вот чисто PM606 на максималках. Ну, компик, магаз.
Камера. Мне понадобится защита окон. И... Вон двери. Так, окна забаррикадированы. Дверь железная. Камеры. Где камеры? Пока что все тихо, 10 часов ночи. Нужно спать. Последний день остался. Вот, ребят, давайте его проведем насыщенно. Блин. Так, сейчас нужно со скоростью света отправляться на работу. Посмотрим, что на этот день. Уже сейчас я работу пропускать не буду. И буду снимать. Ну, тут перетащиваю кубики. Когда я уже вот разгружу эти ящики, тогда можно домой. Ну и всем пока, ребят. Это была первая часть. Всем пока.